Слышь, блядь! Всем привет! В этом видео мы проведем неделю с Евой и Катей. Я повожу их по самым знаменательным местам в Лос-Анджелесе. Мы будем очень много смеяться и вкусно есть. Поэтому устраивайтесь поудобнее и начинайте планировать свою поездку в LA, потому что это видео станет последней каплей. Сегодня мы с Евой приехали в Диснейленд. Послушайте, какая музыка играет. Она хочет дома. Она мне Луис Феррагама. Народа просто... как много. Мы на парковку заезжали минут 25, наверное. Короче, мы сейчас заходим, мы обсуждаем болезнь Лайма и клещей. И я говорю, капец, уже много кто болеет. Ева говорит, и Хейли Бибер, и Джастин Бибер, и Белла Хадид. И потом такая, их что, все клещи, что ли, покусали, получается? Главное, чтобы нас не укусили, но в Диснейленде... В России такого нету. Ага, в России инфоцелит и болезнь Майла. Это у Евы первый экспириенс, она никогда не была в Диснейленде, и она сейчас первый раз со мной будет, yes! С парковки нас забирает вот такой космолет, который довезет нас прямо ко входу в парк. И пора приоткрыть завесу тайны. В этот раз мы пришли не просто в Диснейленд. Обычно Диснейленд вы уже видели. Мы пришли в Disney Adventures. Это не Диснейленд. Этот парк есть только в Лос-Анджелесе. И здесь есть алкогольные коктейли «Головоломка». Блять, фиксики. На самом деле, скорее всего, головоломки сейчас уже нет, но, короче, тут тематические коктейли обновляются каждый год. Что не будет, реально. Каждый год с выходом какого-то мультика. И этот парк считается взрослым парком, потому что мы кто? Мы взрослые девочки. В этом году Диснейленду исполняется 70 лет, поэтому здесь все вот так вот украшено, такими прикольными, как это, скатертями. И также в парке несколько раз в день проходят разные шоу. Например, вот тут перед нами пляшет Спайдермен. И на самом деле не только пляшет. В Америке жизнь тяжелая. Том Холланд дал мне 5. Ребята, те, кто на меня давно подписан, знают эту горку. А что происходит? Сейчас узнаешь эту горку. Стоять в очереди 50 минут. Да, кстати, 50 минут стоять, ну ладно, ничего страшного, мы это переживем. Смотрите, здесь у нас продается, значит, шаурма нью-йоркская и Impossible. Impossible — это веганская. Вон там уже накрутили, подготовили все. Крутил вот этот вот Халк. Сегодня я хочу поговорить с вами о дружбе. В моей жизни с подросткового возраста, наверное, лет с 14, происходил некий нонсенс. Я всегда была в больших компаниях, никогда не оставалась одна, сколько вы меня помните. Но чувство глубокого одиночества при этом меня никогда не покидало. И я не понимала, почему так происходит. Но работая с психотерапевтом, я поняла, что моя проблема была в том, что я все время играла роли. Пыталась быть удобной, пыталась всем понравиться. Но мой мозг думал, что я нахожусь не в безопасности, потому что я защищаюсь. И, соответственно, чувство одиночества здесь очень логично. И это, наверное, только 1/1000 из того, что я узнала за вот эти вот 4 года периодической работы с психотерапевтом. Сейчас я окружаю себя потрясающими людьми, которые принимают меня с любой моей реакцией. Если мне что-то не нравится, я всегда об этом говорю. И, соответственно, чувствую я себя намного лучше в отношениях любого характера. На сервисе онлайн-психотерапии «Ясно» вы можете найти своего того самого специалиста. Он научит вас куче важных, полезных и интересных штук. Поиск своего психолога там очень простой. Вы выбираете темы, которые вас волнуют, потом вы выбираете время сессии, которое вам удобно, и все, начало положено. И самое главное, не бойтесь пробовать разных психологов, потому что важно понять, какой метод и подход вам ближе. И делать это гораздо приятнее, когда есть скидка на время подбора. Регистрируйтесь с моим промокодом Мадрид и получайте скидку 20% на первые 3 сессии на Ясно. Смотрим дальше. Мы с Евой очень красивые, значит, жаркие, горячие русские женщины. И мы заходим сюда по Lighting Line, ну типа без очереди. Я говорю, слушайте, мы не успели забронировать, нам в обычную очередь вставать. И мужик включается в разговор, потому что это был с девушкой разговор. Мужик включается она такой. Она вот так посмотрела. Да, она на него посмотрела, типа, а что, они не забронировали, им надо уходить отсюда. И он такой, there are 2 of us. Мы такие, да, нас 2. Он такой, so you can go. Да, мы скипнули где-то, наверное, час ожидания. Ну да, там так просто и есть, час. так и есть.
Круто. Security clearance. And presto. Короче, заходим. У нас здесь вот такой вот офис, да? Вот так вот. Такая красота. Очень хочется писать. Полная Galaxy. Galaxy S4D. I'm gonna sneak on top of your lift and take us all the way to the big old generator control room. A few moments later. Руки. Операцию уже не сделаешь. Блин, тебе понравилось? Очень реально. Мне очень понравилось то, что на этой горке была веселая музыка. Да. То есть она как-то прибавляет настроение и просто вот так, знаете, там ту-ту-ду-ду-ду-ду-ду, и ты просто под эту музыку падаешь. А еще, короче, был момент крутой. Ну, ты же в этой горке, как бы, ты едешь в лифте, и ты смотришь кино. То есть ты подъезжаешь, точнее, падаешь на какой-то этаж, так бам! Открываются двери перед тобой, и начинают черепашки-ниндзя прыгать. И такие, типа, привет! Удачи на следующем этаже! И опять она такая, бум, вниз падает. И Ева просто орала все время. А потом в момент, когда мы подлетели на самый верх, и открылась улица, Ева заорала: это что, Лиза? И я такая: Ева! И я поворачиваюсь такая: все будет хорошо! И тут и мы вниз падаем. Смотрите, у нас такой обман зрения здесь. Как будто улица длинная. Обман зрения. И первая наша остановка на перекус – это кафе Шмузис, где подают диснейлендовские пинтерест-вафли Микки Маус. Внутри нутелла, а на сайде банановый легкий крем. И все посыпано сверху пудрой. Углеводы нам нужны, потому что мы будем кататься на 25 аттракционах, чтобы не откинуться просто. Также во всех заведениях здесь подаются разные алкогольные коктейли, но их стоимость убивает – $18-25 за одну штуку. Смотрите, сколько здесь алкоголя. Например, манго-гуава коктейль с водкой. Видите, там какая-то конфетка сверху желейная. Или вот, например, мичелада. Вот ее нам обязательно надо выпить. Но, блин, ну не в 12 часов утра. Короче, здесь, например, есть вот такого тоже в форме Микки Мауса. 3 лечи, то есть типа 3 шоколад, 3 молока. Десерт 3 молока. И вот такие вот 3 коктейля алкогольных. Paloma Flight. Все с текилой. Капец, ребята, тут есть колесо. Они, короче, двигаются не просто по кругу, они трясутся там, типа, чтобы страшно было. А сейчас мы идем в городок тачек. Ребята, это пиздец. Посмотрите, это типа их город. То есть вот тут всякие машины стоят. Такой какой-то в японском стиле сделано, интересно. Но я, кстати, заметила, люди прям подбухивают. То есть люди идут со стаканчиками. Все подбухивают и толкаются, да. Ребята, это дом метро. Вон их Радиатор Спрингс. Пойдем снимем Радиатор Спрингс. Что это? Это их городок тачек. Ты чё? Ну это рай. Просто Молния Маквин под музыку Тома. Один победитель, 42 лузера. Я таких ем на завтрак. Я Молния. Эй, Молния, готов? Но я думаю, что тут много магазинчиков с этой тематикой. Вот их конус. Это все тачки, Блин, смотри, в каждом конусе разные штуки. Типа там чурос, там мороженое, там попкорн. И вот у нас городок тачек. Блядь! Чао! Ребят, там мэтр уехал. Я не успела снять, но я сфоткалась. Ребята, я поняла, что это. Мы будем реально на тачках сейчас очень быстро фигарить. Вон, видите? Я скорость. Один победитель, 42 лузера. Я таких ем на завтрак. Завтрак? Да, подкрепиться не помешало бы. Rest in peace! Mater into town to get ready. Mater! Офигеть! Офигеть! Visitors on this planet. Radiator Springs. Блядь! Speed. And style. Luigi, give our Ranger best. Луиджи, ну меняй нам колеса. Ты видела, мы типа реально колеса поменяли.
the starting line. У нас машина поднялась, и нам типа колеса поменяли. Хачау! О, да! Маккуин готов. Дальше мы пошли на разведку вот в эту локацию. Офигеть, ребята, это же просто чисто мем из моих видосов. Я все время его вставляю, он постоянно такой... Добро пожаловать в Гималаи! В этой лавке продавалось мороженое четко как из этого мультика, и в Диснейленде такого очень много. Ха-ха, нет-нет, ты не то подумал. С лимоном. А ты попробуй, приятель. Смотри-ка, копируют. Банановый пудинг-то. Ой, интересно, вкусный или нет? Я думаю, вкусный, конечно. Я же его из Америки украла. И еще есть матча коконат тирмису и матча white chocolate cheesecake. Я бы все съела и по 2 Ну порции. вот это можно мне один муст. Друзья, мы решили банановый пудинг протестировать. Давно? Вкусно пизде. Вкусно, да? Вот он очень похож на магнолию. Подкрепились пудингом и пошли на единственную в этом парке американскую горку. Издалека она выглядела вообще не страшно. А ты ёбана. Ребята, я заплакала, у меня просто слезы вот так текли ручьями, и я была уверена, что тут нет мертвой петли. И Ева говорит, да нет, тут нет мертвой петли. И тут мы к ней подъезжаем, а мы еще первые сидели. И я такая, Ева! Она такая, Ева! Короче, тут есть баз, чуросы, то есть это прям, видите, базлайтер, вон он. Но чуросы обычные, опять же, с корицей просто сверху посыпаны и все. Ну что, настало время прокатиться на этом неординарном колесе обозрения. Ну, мутузит ее пиздец, если честно. Вот как мы наверху будем, мне страшно представить. Ребят, я, конечно, понимаю, что в мой эстетичный влог не особо это вписывается, но кто-то обосрался в кабинке, и вот за ним сейчас убирают. Короче, нас в итоге сажают в фиолетовую кабинку. Я как раз говорю, блин, лишь бы в фиолетовую, значит, меня точно не стошнит. Короче, меня очень сильно укачивает на лодках, и у меня морская болезнь. И я очень переживаю, что это такой аттракцион, который по ощущениям будет как лодка. Как фан нам сказали. Сейчас пофанимся, ёпть. Вообще не шатает, по-моему. Ой. Ой, шатает. Не так, чтобы кричать, прям о май гад, да? Ну вообще не о май гад. Я еще стараюсь смотреть в одну точку, потому что так не тошнит. Меня очень укачивает. Но я только ради Евы. Сижу в вагонетке с Евой и люблю тебя так же сильно, как и в день первый. Ёбаный компот, сниму тебя. А я просто, она когда полетела, я такая, ух ты ж, блядь. Ой. Нет, Ев. Нет, не хочу второй круг. Вас на второй круг отправили. Ой. Ёб твою налево. А чё второй раз-то так жестко? Настало время обеда, и мы нашли знаменитую диснейлендовскую курочку. Подавалась она с салатом cold slaw, и официально, я думала, японскую ножку уже никакая не переплюнет. Но это, если не лучше, то точно стоит наравне. Итак, мы направляемся в корпорацию монстров. I tried to run from it, but it picked me up with its mind powers and shook me like a doll. It's true! I saw the whole thing! Ну, пока, крошка. Мой глазки! Бу. Бу. Ах, надо же. Очень красивая, да. Бу. Просто замечательная. Никто не выйдет из шкафа и не напугает тебя, да? Да. Прощай, Бу. Киса. Киса должен уйти. Все, извините, едем дальше. К веселенькому.
Короче, на этом аттракционе в 3D-очках нужно было стрелять паутиной. Я так старательно трясла запястьями, что умудрилась выиграть со своим напарником. Это был какой-то чувак лет 40, который, ну, очень хотел уничтожить всех своей паутиной. Девочки, возьмите на секунду. Ой! Ой! Слушай, прям в бочину! Прям в бочину дает нормально так. Ой! Ой, блин! Ой, что-то я не ожидала такого разъема, если честно. И наш последний перекус в Диснейленде – это вот такой макарон-мороженое в форме Микки Мауса. Четко со вкусом сникерс. Вот правда, на вкус не отличишь, только текстура другая. 10 из 10. И напоследок нам налили жестко острую мичеладу. Это мексиканское пиво. Она должна быть сладкая, а они ее сделали такой, типа, знаешь, ну прям мексиканская. Он тяжело пьется. Ну да. Ну, слушай, она должна быть, на самом деле, по кругу вот эта штука, она должна быть сладенькая, как желешка, а внутри острая. И оно, типа, одно другое нивелирует. Но это мичелада, это пиздец. Итак, друзья, новое включение, прямое включение. Я привела Еву в In-N-Out. Она уже попробовала и почти доела бургер Animal Style. Это, типа, самый хайп. Туда $2. Туда кладется абсолютно все внутрь, то есть сыр, лук, помидоры, салат, короче, все, поэтому он animal style, типа животное, бля. А у меня вот такой вот фитнес-стайл, потому что я animal style уже переела за свои, сколько я лет уже в Америку езжу, 4 года, 5 лет. И я рассказывала Еве, что у меня мой одногруппник, ну не одногруппник, а одношкольник. У меня есть азербайджанец, одношкольник. И он рассказал, что первым делом он попробовал в Америке In-N-Out, ему, кстати, не очень понравилось. Он говорит, я больше люблю люля-кебаб. Я говорю, ну, губа не дура, конечно. Люля-кебаб он любит. Потом следующим он попробовал чик-филе. Чик-филе он просто обожает, мы уж туда ходили. Там очень вкусная курица, прям на гриле, без масла, сочная. Нужно будет мне Еву туда еще раз сводить обязательно. И там офигенная картошка, решетка. Она в форме решетки, круглая такая. Ой, блядь, извините. Animal style. И он говорит, а потом я говорю, я соскучился по своей еде азербайджанской. Я решил заказать себе донер. Заказал донер за $30, короче. И ему принесли просто мясо, говорит, 0. Овощи все как картонные. Но тут реально с овощами дикая проблема. Ты, наверное, заметила, да, что они как будто не настоящие овощи. И он говорит, я, короче, разочарован. Теперь я питаюсь только в чик-филе. Реально, губа не дура. Губа не дура. Но Еве очень понравилось. Ребята, $2. Мы просто сюда приехали, потому что здесь недалеко пляж. Называется Марина Дель Рей. Поэтому мы сейчас еще исследуем пляж и посмотрим, сколько здесь бомжей. Я помню, недавно была на пляже, была на пляже в Санта-Монике. И мы идем, и по улице идет чувак, едет на самокате, у него был большой костюм снюса, и он ехал на самокате, играла музыка. Типа костюм шайбы? Да, типа, это типа реклама снюса, и он просто ездил. Это была я. Я Еве рассказывала, мои одногруппники надо мной люто угорают. Я опять дудки курю, да. А мы, когда несем камеру, оборудование или какие-то там микрофоны, свет, мы всегда говорим points, типа, чтобы все расступились перед тобой. И вот говорят мои одногруппники points for gig bar. А потом, если у тебя, например, какой-то самолет пролетает, и ты бум-оператор, звук записываешь, то тебе нужно говорить hold for boom, типа, потому что, ну, звук плохой будет, нужно съемку остановить. И мои одногруппники говорят hold for gig bar. Можем продолжать. Vape Nation. Все, мы... Ева. Мы приехали с Евой на пляж, а будем вам показывать палатки с бомжами. Лис, ну у тебя бирка торчит. Ну, ты... А это Skims. Это Skims. Ну, наоборот же. Это марка, как моя мама говорит. Как же моя мама говорит, когда бренд какой-то? Это марка, марочка. Ура! Бомжи! А что, тут их много? Да нет, конечно. А ключ-то? В рюкзаке, который в А, багажнике. Сумка в яйце, яйцо в шкафу, игла. Кстати, у меня плед есть. Плед? А он понадобится нам, как думаешь? Че он? Понадобится нам он? Хороший вопрос. Наверное, нет. Я тоже так думаю. Ну и в пизду этот плед. Ребят, мы на пляже. Я забыла вообще вам снять. Смотрите, какая красота. Мы сначала с Евой сели вот туда. Видите вот эту вот будку спасательную? Видите вот эти красные конусы? Угадайте, куда мы сели. На конус, прям на красный.
И он выходит и говорит: девушки, вы жопой на конусе сидите. Давайте отсюда. Короче, бомжей-то нет. Жаль. Короче, пляж посмотрели, да? Миленько, хорошо. Люди купаются, но не знаем как. Очень холодно. Может, потрогать ее пойти? Пойдем. Сейчас я вижу, что подождать, и она стесняется. Она немножко шай сегодня. Короче, вот такая вечеринка, видите? Ребята лежат, отдыхают, и Ева говорит: о боже, что это там такое? А там какие-то лепешки жарятся. Я говорю: слушай, я не знаю, что это, но я туда хочу. Смотрите, какая огромная стоит очередь. Как я, в принципе, и догадывалась. Сегодня открылся поп-ап Jaded London. Это очень прикольный бренд. И мы с Евой тут как тут сразу. На горячих пирожки. В нашем случае горячие пирожки – это, на мой взгляд, фестивальная одежда британского бренда, который существует аж с 2013 года, но мир узнал о нем буквально несколько лет назад. Все айтемы мне напоминают что-то качельное, предназначенное для жарких городов, но при этом мы, девочки, умудряемся это комбинировать так, что Jaded London носится и в Москве. Здесь также была крутая линейка купальников и офигенная фотозона, и зона отдыха по совместительству. Такой белый диван. Я померила много позиций, но поняла, что объективно вне фестиваля я вряд ли это надену. Да и цены по $150, но это надо прям влюбиться. Как понять, какой размер? Что такое UK? 4. Очень маленький, Ева. А то, что писю видно. Ее не будет видно, писечку. Короче, мы сидим, мы поели, и Ева, внимание, Ева поела. И Ева смотрит такая, и на полном серьезе. Не, ну это я уже доедать не буду, это уже какой-то бред. Да, просто размягшая. А прогриб. У эревоновских смузи есть прикол. Они туда кладут не только фрукты, молоко, они туда кладут еще и всякие полезные добавки. Например, в некоторые протеин, в некоторые коллаген, я вам рассказывала, в некоторые симус. Симус это типа для поддержания лобной доли, так сказать. И тут вот в этом я говорю: а что входит в тропический смузи? Какой состав у тропического смузи? И он мне отвечает: там есть, как же он? Тайгон. Да, это гриб, который тоже держит мозги в тонусе. И Ева опять же на полном серьезе, типа, ну это, знаете, такая... То есть я сейчас пью гриб. Нам еще надо зайти в Трейдер Джой сейчас. За творогом, мне за творогом, а Ева за пивом. Наши лица до горячей йоги. Это неадекватно. Ну, ты понимаешь, что это неадекватно? Что думаешь? Это ненормально. Это вообще, это против, всех правил. Видишь вот это? Это соль с перцем, и люди это кидают в стакан, заливают водой и пьют, чтобы пропотеть побольше. Серьезно? Да. А еще ебанутые? Свингерские какие-то у них йоги. А почему свингерские? Это очень нормально. Я захожу, все вот так вот стоят друг на друга, все потные, вонючие, типа воняет потом и эвкалиптом. Я захожу просто, что за... Пиздец, блядь, 50 человек в зале. Ну, если честно, очень мокро. Скажи, вот с тебя тоже прям лилась вода ручьем? Я первый раз, я смотрела видосы в инсте, знаешь, рилсы, типа, где там они все снимаются, я думаю, что ебанут. Также я сегодня просто стою, потопши, все где-то полотенчики эти нашли, я такая, где полотенце, выхожу, это полотенце просто... Ева мне только что написала из ванной, что она проснулась от запаха джема с арахисовой пастой. И она написала мне: Лиза, я тоже хочу. Давайте сделаем. Не, я его в тостере поджариваю, но он сладенький. Я сплю каждый день 6 часов ровно. Итак, после такого хорошего завтрака, girls breakfast, мы едем в Stores, потому что нам нужно в Bath Body Works. Короче, мы сегодня, у нас план кинжал. Мы сначала идем в Bath Body Works, а потом милкшейк и на пилатес. О!
Что, блядь, Феррагамо? Реально? Да, да. Что ты сейчас скажешь, Феррагамо это дизайнер? Нет! Ты чё, Ева? Ты меня пугаешь. Она хочет драму, на мне Луис. Блядь, это же я даже об этом не подумала, блядь. Ай, она хочет драму, на мне Луис Феррагамо. При чем здесь Феррагамо? Я в конце в очках, типа, все. Ну да, так тут Все хоть заходили на в йогу трусах. горячую, там был чувак в очень нетрезвом состоянии, и он был, блядь, в солнечных очках, когда там был темный зал, типа, со светом, и он был в темных очках, и он постоянно вот так. И у него челюсть ездила вот так вот, вот так вот. Окей. Да-да-да, он спрашивал у соседей своих, а вы в порядке? А вы в порядке? Я не в порядке. Мне просто очень жарко. Ребята, я хочу вам показать новиночки, какие здесь есть. Посмотрите, мы с Евой, во-первых, очень падки на вот эти вот упаковочки, да, мы просто сходим с открытым ртом и все хотим купить, и очень жалеем, что мы не мультимиллиардерши. Я из такой штучек просто жму, типа, 3 800 на консилер. Просто я хожу, Лизе, ну он, конечно, очень крутой, ну, блядь, 3 800. Да-да-да. И посмотрите, вот, например, это же Рианин бренд, да? Это Селена Гомес. Rare Beauty. А почему Rare тогда? Я думала, что типа Риана. Ну, слушайте, Селена Гомес неплохие упаковки делает. Смотри, какая красота. Это контур? Да, это скульпт. Офигеть, очень красиво. Перезашла в Фэнси, потому что до этого, типа, все говорили, что Риана сделала очень хорошо оттеночную палитру для тональников, для вот этих всех контуров, но Селена Гомес тоже постаралась. Посмотрите, сколько Селена цветов. Гомес шарит, посмотрите, реально цветов, просто жопой жуй. А пойдем покажем эту Праду. Она говорит, любимая, купи мне Прада. Я ей говорю, нет, сука, мне это не надо. А где? Прада? Прада? What the fuck, она здесь была только что, секунду назад, блядь, переставили. Ироды. Посмотрите, какая красота, какие упаковочки, ёкалэмэне. А посмотрите, какие тональники в красивой упаковке. Я говорю вам, мне нельзя ходить в такие магазины. Я все это покупаю, мне это потом лежит, поэтому уже полгода я не покупаю такого. Вот наш стендик Род с Хейлюшечкой Бибер, да, но мы с Евой пришли к общему выводу и решению, что немножко переоцененная, в плане того, что не сделала она ничего супер инновационного. Все эти оттенки точно такие же есть у Make Up Forever, и вообще в целом, ну, то есть флекса не произошло. Вот тут написано флекс, да, но флексить как будто бы и нечем. Вот этот бренд признан лучшим дерматологическим брендом по уходе за кожей в прошлом году. Это корейский бренд, и посмотрите, он выглядит вообще непримечательно, то есть, знаете, ну, как будто в аптеке вот просто стоит такая упаковка, да, а на самом деле этот бренд используют абсолютно по всей Азии, и он прям топ-1 совет дерматологов, тут даже должно быть написано, вот, видите, топ-1, бла-бла-бла, и да, над упаковкой можно было немножко заморочиться, типа, сделать покрасивее, чтобы люди обращали внимание, но на самом деле вообще красота. У меня после этого крема кожа увлажненная 2 дня. Я тебе клянусь. То есть прям на Вена то же самое, и он стоит типа 900 рублей. У меня Вена то же самое, он стоит 900 рублей. Короче, пришли в, хотел сказать, в Диснейленд, но нет. Мы пришли в Bath & Body Works, и у них сейчас коллекция с принцессами из Диснея разными. Типа Белоснежка, Рапунцель. Это пахучка для дома. Ты ее ставишь в розетку, вставляешь, и она начинает работать. Нужна специальная штучка такая. Ты вставляешь ее, потом в розетку вставляешь. Милота, вот такая всякая разная. Вот такую штуку, видишь? Смотри. Такая фигня, ты ее вставляешь и вот так вот в розеточку, и у тебя пахнет вкусно дома. Это мы берем. Боже мой! Это очень милая пасхальная коллекция. Такая держалка для мыла, посмотри. Боже. Вот эта поставка для свечи тебя вообще, да, не смущает? Кстати, подставка тоже офигенная. Потом вот такое мыло Sweet Carrot Cake, типа сладкий морковный торт. Такая свечка с птенинчиком, боже. Вот у этих свечек еще красивая упаковочка. Main Street Bakery, типа пекарня на главной улице. Ну-ка, друзья, понюхайте. Такой аромат старой улицы какой-то, не знаю, пражской и пекарня. Book Loft, кстати, книжный магазин. А ну-ка сюда, вот такой я люблю. А вот это... как называется, когда пасека? Пасека на заднем саду. Пасека — это где пчелы и соты. Ребята, я просто в шоке. Вот это морковка и нектарин, это пахнет чисто грядкой. Вот представьте, что вы зашли в парник к бабушке, и там вот эти свежие помидоры, морковка растет. Это чисто вот такой аромат. Я не понимаю, как это возможно вообще. Посмотрите, я взяла в итоге вот такую вот с зайцем. Вот такую с эспрессо и розовой лавандой. Извините, не просто лаванда, а розовая лаванда. И вот такая красота. Я уже очень жду, когда я приду домой, поставлю эту красоту на стол и зажгу ее. Боже.
Потом мы еще зашли в магазинчик посмотреть мне тухли, и вот такой замечательный экземпляр мне приглянулся. Полная Gorgina Slay Yes. Короче, привела Еву в Мэлс, самая популярная дайнерская американская, вы ее по-любому знаете, сейчас Ева будет пробовать. А я тоже хочу, может, снять. Мы как Человеки-пауки. Камера не работает. А вот тут, смотри, Ева, такая тут касса американская, и здесь делаются фотографии, вот эти вот, которые жидкими, поняла, выпадают, то есть они прям старые, жидкие фотографии. Hello. Ну вот здесь похоже. Hello. Hi. Короче, Ева, смотри меню Арнольда Шварценеггера. Сюда входит Impossible Burrito, огромный брекфаст, 4 scrambled eggs. После этого просто туалет взрывается в Мэлсе. Вот видите, тут даже подтверждение, что сам Арнольд Шварценеггер придумывал, буррито крутил. И здесь еще есть веган меню целое. То есть, например, чизбургер Empanadas by Emma Empanadas. Я не знаю, кто это. Я знаю, что эмпанадосы — это такие лепешки. Вот такой у нас тут вайбе. Это Дульче де Лечи, это новый их коктейль какой-то, очень прикольный, говорят. Пробуем? Боже, они прям туда сгущенки налили. Это разъем. Пробуем. Здесь прям карамель на ложке. Это просто тирамису с X7. Слушайте, порция вообще нормальная. Еще вот видите, на сайде можно попросить либо картошку, либо фрукты. Буррито с милкшейком и в Skims. Я умираю. Короче, мы с Евой зашли в Skims. Ну, Skims, как обычно, очень красиво, все такое. Но вот что это за размер жопы? А потом я повела Еву на свою любимую тренировку. Я сейчас 5 лет занимаюсь. Это ужасно просто. Никогда в жизни не было такого. Причем у меня сильные руки, у меня сильный пресс. Подтверждаю, у Евы очень сильные руки. У меня спина сильная. Блядь, Лиза просто стоит. Я смотрю, Лиза просто... Тебе тяжело? А трясет жестко, да, после этой тренировки у меня вот так вот руки все время трясутся. Пожалуйста, еще раз, а то мне не поверят. Самая сложная тренировка в моей жизни. Я вообще в ахуе, что этот человек ходит еще, блядь, через день. У меня ягодичный мостик, блядь, я поднимаю свой вес, но это просто пиздец. Боже, посмотрите, какая красота! Это что такое? Это нам с Евой так подсветили небо, чтобы мы в ресторан сходили с кайфом. Итак, я уже пришла, первая. Боже, слава богу, я взяла микрофон. Потому что без микрофона вы бы слышали только галдеж. Тут такой галдеж. Нас посадили за барную стойку, потому что здесь, походу, аншлаг полнейший. Очень красивое заведение, потрясающий выбор вина. Мне аж захотелось, честно говоря. И лимонов захотелось. Знаете почему? Потому что они на меня прям смотрят. Yes, white wine. And do you have something like Vermentino or something like that? Vermentino, cool. Thank you. Ну, ощущение, что она как будто разбавленная. Нет. Здравствуйте, друзья. Сегодня мы выезжаем с парковки. Первый раз в жизни выезжаю с парковки. Мужчины несут воду, женщины несут собаку. Все правильно. Мы немножечко выпили с Евой. И, по одному бокальчику вина, естественно. Заткнись ты, проститутка. Короче, прям с парковки выезжает чел. Без поворотников, без всего. Он просто врезается в мою линию. И я успеваю за 2 метра затормозить. Просто, прям буквально за 2 метра. И кричишь: блядь! Здравствуйте, мне, пожалуйста, картошку по-деревенски с сырным соусом, 10 чикен макнаггетсов и бургер. Бургер. Блядь! Я сейчас не поняла. У тебя со вспышкой белые круги под глазами. Смени консилер. Вот так весь день. Оно такое должно быть кисляк такой, водяной кисляк, это чтобы пасту жирную растворить. Тут еще очень популярное буррато меню. Тут делают буррату с разными наполнителями. Тогда в пизду эту буррату. 2500 за пиццу, друзья. Ребята, это полная прошута. Мортаделла, простите, но выглядит просто
Выглядит прошутто. Короче, у меня просто обычная классическая паста с сыром, перцем. И внизу обычный соус такой, знаете, как слегка сливочный и оливковый. А Катя уже все с кем-то, Катя уже с кем-то общается. You know what he says? There goes the neighborhood. Катя. I don't know the story, thank you. Yes, that's what's famous for. This street is known for there goes the neighborhood. Катя, что происходит? Now you can tell your friends. Okay, thank you so much for the story. You want, what's your name? Kate. Okay, I'm Riz. Okay. Riz. I'm on social media. I'm gonna tell my friend this I'm on story. social What media. are we talking about? He was telling me the story of the street. The street is known for the saying, a famous saying. There goes the neighborhood. No, I didn't know about Never it. heard- It's an American saying. There goes the neighborhood. Wow. Wow. This is the first. Короче, рассказываю. Эта фраза дословно означает «ну все, район испортился, это место уже не то». Почему именно Larchmont Boulevard попал под это высказывание? Да потому что раньше это был супер тихий, уютный район, но потом здесь начали открывать трендовые кофейни, в одну из которых мы как раз и приехали, кстати, шумные бары, и сюда начали съезжаться инфлюенсеры ради контента. Да-да, это как раз мы. Кать, этот твой велосипед вот там стоит? Или нет? Нет. Просто я пишу Кате. А, да, кстати, извиняюсь, это Ева, это Катя. Короче, слушай, я пишу тебе, точнее, вы слушайте, я пишу Кате. Кать, ну что, выезжаешь? Она пишет, да, выезжаю. Проходит 40 минут, Катя просто не отвечает. Я говорю, Ева, наверное... Кажется, она пропала. Я говорю, кажется, она пропала, что-то случилось. И тут Катя мне пишет, я просто на велике. А у меня просто нет машины, не прав, я просто на велосипеде решила покататься на лайме. А то, что ты просто с самолета села на велосипед и поехала. Нормально? А мы еще такие смотрим, сколько с Бали ехать? Так, 22 часа. Мы офигели. Как ты долетела вообще? Нормально. Не, ну я спать немного хочу, но я все равно подожду. Правильно, правильно. А какая разница во времени? Ну, я не знаю, 11 часов я уже запуталась. Я уже запуталась. Короче, я девочек привела, смотрите куда. Это Дженнис Айскрим, это самое топовое вообще мороженое, которое я пробовала в LA. Тут хайп именно Gooey Birthday Cake. Тянется типа? Оно тянется, оно как торт, поняли? Это как торт мороженое, оно очень вкусное. Ну тут куча вкусов, пойдемте смотреть. Пиздеть не мешки ворочать, как говорится. Девочки, все вкусно. Вот это самое типа хайповое Gooey Butter Cake. И видишь, оно прям типа с кусками, я говорю, у меня слюни выделяются. Оно прям с кусками тортика. Короче, девочки набрали себе вкус. А вот это вкусное было шоколадное? Там шоколадное. Я такое люблю. Ева не может удержаться, Ева не ела с самого утра. Я еще хочу чик-филе. Хочешь чик-филе? Это что такое? Мне женщина говорит, Катя, типа, едет на велике. Я такая, тут есть, блядь, велики? Я думала, они просто рандомно валяются в каких-то местах, и, типа, нужно угадывать. Я хочу взять велик, а он один просто весь в паутине, типа. Да, вот. И с пауком еще. Сколько поездочка вышла ваша на велосипеде? $15. За сколько минут? За 20 минут. Ну, я сэкономила $5, у меня такси было 20, на велике 15. И еще и спорт. Еще спорт, но он электрический. Я клянусь, я залетела, я думала, что меня убьют, если типа я сяду на велик. Я боюсь, потому что бездомных куча. Я типа Лизе жаловалась, что типа я вообще боялась выходить из квартиры одна. Типа я ждала, пока Лиза напишет, я сейчас приеду за тобой. Еду по хайвею вчера, это прям типа центр Лос-Анджелеса, ну даунтаун, вот это вот все. Лежит женщина абсолютно голая, без трусов, без лифчика. Вот она. Я не буду вам фотографии, естественно, показывать, меня YouTube забанит. Короче, она вот так вот сидит, и она вот так вот. И я, короче, еду, и я ее фоткаю, а ее мужик, он рядом сидит, он тоже гол, а не, он в штанах. И я вот так фотографирую, и в этот момент этот мужик смотрит на меня, встает и начинает идти к моей машине, а я в пробке стою, и я просто такая, быстрее! Нормально успела, сразу поехали. Что ты сделала, интересно? Мог бы просто в окно постучать, а плюнуть на окно. Он бы ничего не сделал, потому что они сами боятся что-то делать. Типа, вас эти бомжи никогда не тронут. Они вам ничего не, физического не сделают. Они максимум могут вот так вот подойти и вот так прям в лицо вам. Ты, дочка, шлёпки, типа. Я чел подходит на улице, говорит, первый мой день, блядь. А я прихожу на Голливуд, и чувак стоит, I kill your pussy. Вот да, такое здесь часто. Ну нет, а потом привыкаешь, потом уже ходишь прям вот так вот. Просто Лиза говорит такая, ну если на тебя бомж наорёт электронный, ты можешь пойти подать в суд, и тебе дадут грин-карту. Я уже вот не так боюсь. Я буду почаще, наверное. And a big fee, right? Yeah.
Этот влог превратился, как обычно, в просто бесконечное поедание американской еды. Мне очень нравится заказ Кати. Ну, курочка вкусная. Это Короче, очень ПП. Тут реально? Очень, да. 300 калорий, наверное. Реально? Да. Я, короче, буду каждый день такой. Так, внимание, разрез. Курочка, видите, она не в кляре. Курочка не в кляре, курочка гриль. Я умираю, мы такие, блядь, фудблогеры. Нежная сучка. Ну, это же обычный кусок мяса, пожаренный на гриле. Да. Единственное место в Америке, где ты можешь такое попробовать. Все остальные будут, блядь, пережаренные в сыре, в майонезе, блядь. Попробуем чик-филе сос. Курочка гриль, чик-филе сос. Соус вкусный. Ты детскую, да, взяла? Я такую маленькую чуть-чуть. Я такую же беру. Короче, я ходила в это место, мы просто про калории сейчас говорим. Вот здесь, например, 50, и это единственное место в Америке. Да. Да. Это единственное место в Америке, где вы можете вот по такому колоражу поесть. Мы тут недавно с моим азербайджанским другом ходили в пончикную, американскую пончикную. Еве рассказывала. Вуду Донатс. Короче, мы туда заходим, и время 10 вечера, я уже вообще не планирую есть никакие пончики. Он мне говорит, нет, давай, типа, ну, пожалуйста, я очень хочу, чтобы ты сладенького поела, потому что он знает, что я сладкое люблю. Я такая, ну, давай. Мы заходим, я смотрю калории. Короче, пончик, сверху кусок бекона. 1600 калорий. Пиздец. Это же пончик с беконом вообще, да? Да, он сладкий с беконом. Это как они любят сладкие панкейки. Сверху бекон и кленовым сиропом залито. И взбитые сливки сверху. Это катастрофа. Поэтому тут много так колясочников на больших людей в парках аттракционов. Вот это уже я грамотно подвела. Итак, друзья, время новой распаковочки. Мне пришло 3 посылки. Можно было бы, конечно, без звука сделать, но там Таня слушает «Тарира гасолина, тут тари гасолина». Поэтому тут без звука не получится. Поехали. Сука. Вот так американцы делают постоянно. Я не понимаю, что это значит, но они постоянно так делают. Лапша соба. Я просто уже жить без нее не могу. Это самая лучшая лапша. Я ее ем холодную, потому что мы даже с Амус, с одногруппником обсудили. Он сказал, что действительно собу лучше всего есть холодную. В Японии всегда почти холодную едят с соевым соусом. Дальше measuring cups. Ребята, это такая тема, если мы в России чаще всего используем стакан мерный, да, то тут вот такие вот ложечки. То есть типа tablespoon. Что там? Вторая какая ложка-то? Тейбл и чейр, нахуй. Подожди, teaspoon. И вот такие вот это половина капа, целый кап. Ну, то есть, мне будет очень просто делать мои булки с корицей. Я очень довольна. Блять, я так рада. Короче, естественно, антисептик. У меня закончились все мои антисептики, поэтому я наконец-то купила вот такой вот. Это у нас фисташка milk and honey. Должно очень вкусно пахнуть. Бля. Дальше вот такая вот держалка для антисептика, потому что моя, которая с мишкой из Японии, он уже грязный и он не отмывается. Поэтому мы вот так вот будем вставлять. Оп. И вот так на сумочку повесили и пошли, довольные и счастливые. Гель для стирки раз. Мне очень они понравились, я хочу пользоваться по жизни только ими. Mahogany Techwood. Это их такой самый знаковый аромат. Он такой, знаете, больше мужской, но при этом очень дорогой, элитный и вообще звучащий очень, знаете, так заявляющий о себе. Дальше. Следующая антисепта. Это вот такая вот с Рапунцель. Да, это должно пахнуть Рапунцель. Я не нюхала Рапунцель никогда в жизни. И в целом не было у меня такой цели. Ну, пахнет, блядь. Рапунцель, видимо, нажралась вчера. Потому что от Рапунцель пахнет спиртягой. Больше каким-то виноградиком, короче, вот несет от этого аромата. Следующий гель с ароматом лаванды. Lavender Vanilla. И последний это с линен. Со льном, короче. Не знаю, что за первое слово, но второе точно лен. Кайф. И последняя посылочка. Поскольку у нас с Таней уже очень-очень старые сидушки для стульев на кухне, я решила, что нам нужны новые и красивые. Чтобы было приятно, знаете, трапезничать, любезничать. Слушайте, ну вообще роскошно. Такие льняные, хорошие, качественные. Пойдемте прямо сейчас поменяем. Кажется, время завтрака.
Каждый день у меня диаметрально противоположные завтрачные желания. Я могу захотеть съесть веганскую котлету на завтрак или, например, блинный торт, но вчера я нашла кашу с интригующим названием «Бедная Елизавета». Поэтому сегодня мы уничтожим именно ее. Когда-то я себе сказала, что в один прекрасный день я затею генеральную уборку и все здесь отмою, каждый шкаф. И вот этот день настал. И если кто-то делает какие-то топ или рейтинги самых красивых дорог в мире, то она всегда входит в десятку. Поэтому путь на следующем пляже мне лично довольно сложно представить. Это было все, ребята. Большое, огромное спасибо за то, что посмотрели этот влог. Уже на этой неделе я начинаю снимать фильмы для универа каждый день. На протяжении 10 дней мы снимаем фильмы для моей команды. И, соответственно, уже следующий влог, который вы увидите, будет как раз посвящен этому. Я вам покажу все наши съемки, все наши фильмы. Ну, если мне мои одногруппники разрешат показать. Покажу вам мой фильм. Поэтому оставайтесь со мной. Спасибо, что смотрите.